Благотворительная акция, проводимая по инициативе Казачества города Бородино, поддержанная администрацией города, промышленными предприятиями и бюджетными учреждениями города. Мы организовали акцию Дети Бородино, дети в Донбассе». Призвали всех принять участие в этой акции. Для этого предложили учащимся нашей школы и родителям от каждого класса собрать посылку. Эту гуманитарную помощь ждут. Этот груз ждут. И он будет доставлен, я вас уверяю. Там голодают. Он необходим. Лекарство тоже необходимо. Но больше всего он нужен. Для чего? Для того, чтобы там почувствовали, что за ними стоит огромная страна, что они не одиноки в их беде. И что вместе мы, естественно, победим. За нашу державу, за нашу Россию, за русский народ.

He's <speaking in> gonna <foreign language>